Um про головне. Хотят возобновления контактов с Москвой по вопросу реального восстановления мира. На днях вышел репортаж на Первом канале, где один из репортеров, как называют военный журналист, человек к армии не имел никакого отношения, но сейчас многих называют военными журналистами, с радостной улыбкой, такой довольный, счастливый, слащавый, Рассказывал на всю страну о том, что ему мы там морпехи рассказывали, что якобы там э, огромное количество беспилотников появилось на фронте, что у нас подавляющее э, превосходство в небе над противником, э, все есть, все отлично, производство просто массово растут по всей России, как грибы. Но мы да знаем, у них все, у это... них уже много лет все есть все ложь. аналогов, нет, все самое качественное. Да. Это все огромная ложь вот, как были огромные проблемы на фронте, так и остаются. Я лично в Курск и Курск область ездил дважды, чтобы все своими глазами увидеть и своими ушами услышать. Так, куда мы едем? У нас сегодня большой маршрут. Едем в Суджа, Свердликово, Лебедевка, А <свят> у вас какие сборы или что? Ой, ждем, когда А, <свят> а, а, ду... а прилетает по селу Шесть бомб сегодня ночью. ночью. Вот недавно Сейчас бомба не прилетела. Дам. Часа два бомба. Дняки назад. О, ну вы же понимаете, <свят> кто это <покали> Ну конечно <свят> знаю. <покали> <Кто? покали> бомба кто? Ну, ну у кого бомба? Ну от кого? Не, ну Путина, конечно, бомба. Пресс-секретарь Путина сказал, что мешканцы Суджанского района <покали> про эвакуацию Не просимо. Ну як ми не просимо. І обращаємося і вперд не Навіть в газеті вибачте... Пояжіть, і були кореспонденти, каче люди обращали. Так Я ж вам кажу, що було в газеті. О, стой на ту стороні, вот він обращалася. Люди просять евакуацію, да. Пісков сказав, що до них не зверталися. Ну як? Коротше, і наш. наш... Бросили нас на ніхто нам не пропонував ніякої евакуації що сказали. би ви сказали тим людям які на ваше село сьогодні ви кажете шість пабів кинув ночью шесть ну, що не там не он сьогодні. Що б <звук> ви їм передали <плакова> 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 <Що би плакова> прекрати прекращайте все вот здесь населення вообще все прихватит уже війну, хватит прекратить Я Скрипкина Наталья Михайловна, живу в Сведлокова, сужанского района, Курской области. Дети мои, я не знаю, где они находятся, но как я хочу им сказать, что у нас нормально, гуманитарку дают, хлеб обеспечены. От дочки. От дочки, то больше спасибо. Ну спасибо, Больше. Ну докажите нам, дочки. За вас любый дурак, можно. Да нет. Это вы, наверное, да обманываете. Если вы сможете увидеть, передайте, пожалуйста, что я сделаю все, чтобы его оттуда забрать. Что мы его не бросим. Это ваша дочка, Да. Что надо? Куда я нет, у просто... И... меня есть, спасибо. <laughs> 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 ну <не> то Могу делиться? <laughs> не, спасибо. <laughs> а не Скажите, Оксанки, дякую. Да, ну что, она. Дякую вам тоже. Мы ей перешли, обовязково. Да. Спасибо, дочка. Нихай не переживай, все будет нормально. Оксана, получила от тебя сумку с продуктами. Спасибо. За продукты и спасибо ребятам. Все нормально. И что, вот это покажут по телеку? Конечно, есть, конечно. Это... Просто вот, что, за вот этих сельских, за вот это правительство, которое отписывается, что вообще за людей никого не считает, убежало и все. А сколько их тут он... Вы же видели, на костылях, и, ну что, ну, и домов нету разбитые. И где зима вот на носу? Куда? Добро, мы поедем дальше, нам еще надо развозить людям. Да, спасибо вам Будьте, большое. Бывайте здоровье. Да. Тримайтеся. Большое, большое. Так, куда мы дали? Мы едем в село Лебедевку. Там находится девчонка Дарина, яка Дуже хоче попасти до своєї мами. Мама знаходиться на заробітках в Москві, щодня телефонує, хвилюється за неї дуже. Ну, лас. Ну, привіт. – Що ви тут? Картошку копали. – Смотри, що тебе мама тобі. О, ти кушаєш. Ой, спить. Видишь, и куколка, и пластилин, и за... А, Мишка, смотри. Ты же просила Мишку, мама, что передала, да? Да. Смотри, какой домик есть у тебя. Будешь играть, да? Ну, кушай, кушай. Покажи, как ты кушаешь. Мишка кушает сам? Да. А ну, покажи, как. Вот, молодец. Доченька, привет. У нас все хорошо, мы все живы. Вы там как? Картошку копаем, покушать есть все есть. Дочь, добивается зеленого коридора. То, что наши ничего не хотят делать. Спасибо хлопцам. А как проехать к пожару? Ого. Присаживайтесь на откровение. Ищут вас. Кто меня ищет? Дочка. Ну, то мне сказали, она, она с Украины ищет, она же меня в России ищет, да? Ну вот она нам пишет и просит, чтобы мы записали с вами. Как вы? Ну, в принципе, у меня, если не считать, что война, все нормально. Ну, в принципе, я жива. Но хочу очень видеть свою семью. Тебе, доченька, внученьку. Не волнуйся, все будет хорошо. Доченька, если можно, нужно обратиться наверное, в правительству, наверное, Курской области хотя бы. То, что здесь очень много людей, в суд же больше тысячи людей, и чтобы правительство приняло какие-то меры и договорились насчет коридора. Проводячи моніторинг інформаційного простору, ми зустріли повідомлення у російських пабліках про те, що нібито казачі локні українські військові безчинствоють. Знущаються над населенням, розстрілюють, знущаються над дітьми, діти поранені. Ми вирушаємо перевірити цей факт. Вас заганяли вдома? Ні. Ні, так заганяли. Присі, ні виході. Перестрілка так. буває, просили не виходити. Так було діло. Дети, детей и раненые были? Что касается плана победы, можно с уверенностью сказать, что это план превращения войны локальной в войну глобальную, войну между Россией и НАТО. Немецкий флот в Балтийском море сегодня тоже стал отрабатывать возможную блокаду российских портов и отрабатывать морские сражения с русскими моряками. В плане есть пятый секретный пункт которую Украина озвучит только после войны. Речь, вероятно, о взыскании репараций с Россией.